Наш музей – это важная составляющая культуры, науки и музей. просвещения. В Мелитопольском краеведческом музее есть предметы, которые нельзя трогать. Вы видите, у нас таблички, и сами мы перед тем, как проводить экскурсию, руками не трогать, ничего нельзя. Но есть предметы, которые не только нельзя трогать, но их никто не видит. Птицкая шкатулка реализует право равного доступа граждан и гостей города к культурному наследию Скифа, в частности, золотых. Для этого я предлагаю изготовить шкатулку из доступного по финансам материалу. Для сохранности наполнения этой шкатулки, золото из Мелитопольского кургана, создать оборудование под сигнализацией. Эту шкатулку можно экспонировать для приглашенных гостей на мероприятия, организованные ко дню археолога, годовщине Раскопок Царского булгана, ко дню города. Кроме гостей именно на это мероприятие целевое. В музей могут прийти все желающие, кто узнает или услышит в СМИ. Только сегодня скифы покажут золото, ну и тому подобное. Для того, чтобы э видели посетители не только реплики, а и сами золотые украшения, э как выглядит за нейтуральную ветчину, для посетителей ежедневно сделать тоже коллекцию, то ли цифровом, то ли опять я пишу в кризис, потому что другого не знают. Ну, для этого э воплощения. Нет, для воплощения этого проекта необходимо оборудование. А еще раз, это, у нас название проекта проекта мы зафиксировали. Я шкатулка